Очиток, молодила, скрипун-трава, седун– это название одного и того же растения. Когда болят суставы, ноги выкручивают, руки, очень хорошо делать примочки из этого растения. Вспомните сказку про Илья Муромца. После того, как он пролежал на печи 33 года, он встал и пошел, а помог ему встать на ноги очиток. Сила у растения огромная. Не зря сок очитка и настой листьев в древности называли живой водой. Он способен избавить от многих недугов – сердечных, легочных, противовоспалительное средство. Очиток действует мягко и щадяще для организма. В отличие от болиголова, он не является токсичным. По составу очиток похож на алоэ. Растение способно успокаивать. Настой действительно успокаивает. К любой ране прикладывают листочек. Это остановит кровь, и рана быстрее заживет. Если у вас растет очиток, и вы ухаживаете за растением, дотрагиваетесь до него, любуетесь и любите, оно подарит вам силу. Легко размножать очиток, достаточно упасть листочку на землю, и он быстро прорастает. Очиток очень долго стоит в вазе, и ему не всегда нужна вода. Даже если вы забудете долить воду в вазу, ничего страшного не произойдет. Очиток цветет поздней осенью. Это очень красиво. В настоящее время широко используется садоводами и ландшафтными дизайнерами. В народной медицине скрипун-траву используют целиком, включая корневища. Соком лечат все кожные заболевания, настои и отвары применяют при переломах, вывихах, ушибах, заболеваниях желудочно-кишечного тракта, при гепатите, а также заболеваний сердца и нервной системы. Лекарственное свойство скрипун травы намного сильнее, чем у алоэ. На его основе разработан биосет, экстракт очитка пурпурного. Из противопоказаний его настои и отвары слегка повышают давление, также индивидуальная непереносимость. У очитка пурпурного есть родственник – очиток едкий. Он обладает выраженной токсичностью. К счастью, перепутать эти два вида невозможно, так как внешне они сильно отличаются, и даже неопытный человек сможет распознать, кто есть кто. Принимать очиток и его препараты самостоятельно не стоит. Обратитесь к фитотерапевту или травнику. Пишите в комментариях, растет у вас на участке это прекраснейшее растение или нет. Делитесь своим мнением и опытом об этих удивительных свойствах скрипун травы. Комментарии почти все читают, и они являются незаменимым дополнением к видео. Если не хотите пропускать новинки на канале, жмите кнопку подписаться и колокольчик, и тогда оповещения о новых видео вы получите самое первое. До новых встреч на канале, здоровья, мира и отличного настроения!